Че? Едешь или что? Привет, вы меня, наверное, не узнали. Это я, Андрей Новиков. Владислав Александрович, аккуратно. Всем приятного аппетита, приятного просмотра. Подписывайтесь на канал Егора Таянова. В общем, ребят, всем привет. Мы отправляемся на третий этап Кубка России в город Пенза. В чем особенность данного этапа и чем он нас так сильно удивил? Вся суть в том, что мы туда приезжаем, а в Москве, ну, чтобы вы понимали, было все время, пока мы тут тренировались, очень тепло, солнечно, никаких дождей. То есть все прям вот идеально, идеально. Мы приезжаем в Пензу с первого же дня, мы едем туда за 3 дня до гонки, получается, с первого же дня там начинаются дожди. Полностью, прям вот, чтобы не соврать, прям полностью вся неделя в дождях. То есть, я не знаю, надеюсь, вам было видно. 100% будет дождевая гонка, 100% будем месить дерьмецо. Дерьмецо с доломитом, вот. Делать нечего, Кубок России есть Кубок России. Я говорил с Димой Карасевым, он говорит, что, блин, ну, трассу пытаются реанимировать после зимы, у них вроде как это неплохо получается, но, допустим, на про-линии, на элите, там протоптана только лишь одна дорожка, ну, как у нас, в принципе, Марина, но Марина не планирует проводить гонку, так сказать. И вот что получится, как это произойдет, точнее, если опираться на опыт, как они провели чемпионат России, ну, блин, мне понравилось, трасса была довольно-таки в хорошем состоянии, да, конечно, погода радовала, сейчас уже немного другие условия, но, тем не менее, я думаю, организация будет довольно-таки плотно заниматься этим вопросом. Сейчас, на данный момент, наша главная задача с Тёмой — это доехать до вокзала и не опоздать на поезд. Потому что мы вроде как с ним все рассчитали, но вот, ну как бы хер его знает, Москва, пробки. Да, планы — это не наш конек. Наш конек — горбунок. На, серьезно. То есть нам вот не для нас вот этот планировать и так далее. Так что посмотрим. Надеюсь, не опоздаем. Просто самое забавное, что навигатор показывает ехать 5 минут, а мы, 5 минут, наверное, плетемся уже в туннеле. 5 минут это далеко не 5 минут. Да, так что посмотрим. Ну что, я думаю, краткое описание будущего сбора понятно, так что увидимся в Пензе. Дерьмецо! Гера, какой ты красавец, на новой раме, бля. Что это было? Ветрище, конечно. Ой, не хочу. Мы приехали в город Пензу. Как я сказал ранее, Пенза встречает нас дождями, причем очень сильными. И помимо дождей, тут очень ветрено, прям максимально ветрено. Ветер порывистый, боковой. У нас довольно-таки много ребят уже упало, что на первой тренировке, что на второй. Утром мы просто покатались, вечером сейчас мы проделали старты и все. Ну, то есть невозможно что-либо делать, потому что ветер дует нереальный. Что будет твориться завтра? Завтра стоит дождь, все утро, будет всю ночь и все утро лить. Дальше вроде как без него, но высохнет ли трасса и что вообще получится, я не знаю. Так что будем опираться на то, что мы будем иметь завтра. Так что...
Очередной день в офисе. Wanna know you, wanna feel how fast my heart would beat if you were close to me. I wanna show you, wanna let you loose inside my brain to see who you are. Stay, my heart would beat if you were close to me. I wanna show you. Спортсменов, элита, мужчины, Кубок России. Без прыжка про линии, наверное, в финале делать нечего. Бля. Кубка России. Очень горячо было на втором вираже, такие зарубы у ребят. Wanna show you, wanna let you loose inside my brain. Димка!
боролись. Там 2 спортсмена, судьи определят. Ну что, побеждаем. Поздравляю, Дмитрий. Прошу прощения, если ошибся. Хабибулин, Романов, Смоланов, Комодин. Забавный факт. Видео начиналось с того, что мы ехали на вокзал в туннеле. И видео заканчивается тем, что мы едем с вокзала в туннеле. Причем в одном и том же. Причем в одном и том же. Мы вернулись домой, 2 дня гонок прошли. Ну, нельзя сказать, что они были успешными. Ну как, с одной стороны да, с другой стороны нет. Что касаемо меня, первый день, как вы видели, я не прыгнул про линию, что в итоге спасло мне задницу. Я закатился 4-м. Во второй день все пошло немного лучше, и в итоге 3-й, по сумме 2 дней 3-й. Но главное, хапанул побольше очков, я думаю, это классно. Учитывая обстоятельства, тренировочный процесс, мою физическую форму и так далее, я считаю, что это вполне себе неплохой вариант. Так сказать, 4 балла из 5. Че, Тёмыч? У меня закономерный результат, который исходит из физической подготовки. Сейчас не тот уровень, чтобы показывать достойные результаты на Кубке России. Все покажет чемпионат. До чемпионата еще времени много, и он как раз таки все и рассудит. Ой-ой-ой, там конус справа сейчас. В итоге ехали Похуй вообще. просто. Спасибо организаторам, на самом деле. Неплохо подготовили трек. Неплохо подготовили трек, это если учитывать погодные условия, конечно же, но что вот было очень круто, это 2-й день соревнований. Это было, можно сказать, на уровне, я не знаю, Европы, мира, когда вся квалификация прошла в течение часа. Да, у нас там заездов было сколько, 40 заездов, 1 круг в среднем по 20 минут, это очень здорово. Также быстро потом прошли полуфинальные и финальные заезды. Следующая остановка у нас Брянск. Готовимся, ждем. Пока что по прогнозам Брянске тоже только лишь дождь, но я надеюсь, что, как и с Пензой, все это в раке и этого не случится, потому что гонять в дождь это максимально не камильфо. До новых встреч, и если это видео вышло, значит, ребят, это как минимум лайк, пацаны. Пока. I wanna know you, wanna feel how fast my heart would beat if you were close.